Друзья, с вами Вещай как Ляй, и сегодня у нас в гостях, кто вы думали? Правильно, Андрей Скоромный. И там все хлопают. Очень приятно. Ну, сегодня наша тема, конечно же, это как похудеть на сале. На сале с чесноком. Андрей, Вот, допустим, всего неделю назад я был вот такой громадный, с таким пузом. И если бы не мастерская позвоночника и фантастический курс массажей от Джейхуна, я бы так и ходил толстой продавщицей. Но я уже, как видите, в форме. в форме продавец. Да, ребята, кстати, да. А я вот только начал курс. Уже есть пресс. Уже есть пресс, немножко проявился, но я его показывать не буду. Вот, поверьте мне на слово, специально для вас Джейхун. Если что, звоните 8 915 267 2017 в любое время суток по воскресеньям, назвав промокод Кокляев Скоромный, вы получите скидку. Сколько вы думали? 20%! 20% от максимальной силы нажатия. Джейхунских рук. Обращайтесь. Мастерская позвоночника. Спасибо, ребят.